Все, мы в эфире на YouTube. Отлично. Так, и по этому поводу что мы можем сказать? С добрым утром. Сегодня у нас пятница, 11 утра, 7 марта. На улице замечательная погода. Не по-мартовски тепло. А мы тут будем разговаривать о разных вещах. Нет, чтобы на улице погулять по хорошей погоде. Правда, ночь была у нас традиционно такая тяжелая, хотя по Киеву не прилетела, но по всей Украине у нас. Сегодня была большая ракетная атака, поэтому многие не выспались, потому что сирены выли по всей стране. А прилетела по западной Украине, по восточной, по северной. Ну, короче, по Одессе в очередной раз, в Харькове разрушили дом. Но это такая уже обыденность, в которой мы живем постоянно. Уже 3 года. Так. Но все равно для тех, кто не в Украине, наверное, стоит напоминать, в каких условиях мы живем и работаем. А то уже... Хотя, если ты в этом не живешь, наверное, понять это достаточно тяжело. Ладно, но тем не менее, мы будем говорить о вещах более таких нейтральных, наверное. Наверное, начнем с друга нашего Дональда, тот, который Трамп. Вот что с ним хорошо, что он в течение недели можно проверить любую экономическую теорию о влиянии государства на рынок. То есть быстро так раз, и все получается хорошо или плохо. Прямо на наших глазах. Меня вот новость одна привлекла о том, что Трамп сказал, что поеду в Саудовскую Аравию, если они заключат с США договор на закупку оружия на $1 триллион. А иначе не поеду. Вот в прошлый раз съездил, на 450 миллиардов привез договор, значит частные фирмы заработали 450 миллиардов. Вот какой я хороший. То есть и любой защитник государства, что нам скажет? Видите, как государство полезно? Если у государства хороший лидер, если государство работает, у него есть институции, хорошее слово, то значит он помогает экономике, помогает развиваться и вот вмешивается в экономику. И от этого всем становится хорошо. А вы тут про свой рынок, отсутствие государства и всякую ерунду. Вот как люди будут жить, когда не будет такого Дональда Трампа, который может приехать и заставить купить оружие на $1 триллион? Вот как вот жить в таких условиях? Ну, если честно, то хорошо будут жить. Лучше, чем сейчас, если совсем коротко отвечать. Ну, смотрите, тут даже не знаю, что сказать. Тут разговор может быть длинный. Ну, то есть, если мы будем обсуждать, почему этатисты, то есть сторонники государства, люди, которые считают, что необходимо государственное регулирование, мне, честно говоря, трудно оценивать их логику. Почему? Потому что, ну, мы с вами экономисты, мы понимаем, что экономика, наука человеческой деятельности – это логичные науки, и именно поэтому с ними не поспоришь. Сторонники государственного регулирования, у них один аргумент всегда. Государство вот этим должно заниматься. Что, почему это будет лучше, если оно не будет этим заниматься, они не обсуждают. Я говорю, что когда особенно участвуешь в каких-то дебатах или там просто в таких спорах, особенно там с политиками или там с топ-чиновниками, ну, на публику, естественно, потому что непосредственно с ними нет смысла дискутировать, в чем их ничем не убедишь. Обычно стараешься убедить публику, которая слушает этот разговор. То есть в таких дебатах пытаешься аргументировать какой-то логике, пояснять взаимосвязь явлений, закономерности человеческой деятельности, экономики в частности. А в ответ только слышишь, вы не понимаете, государство должно заниматься этим, государство должно заниматься этим, государство должно заниматься этим. И, собственно, вот весь их аргумент. Поэтому, ну, тем не менее, давайте попробуем обсудить Трампа, точнее, не его конкретное действие, а есть ли в них какая-то логика и положительный эффект на жизнь людей. Вот он говорит, что, например, поедет там или не поедет, ну, то есть демонстрирует, что он предпринимает какие-то шаги, убеждает там, неважно как, по-доброму или выкручивая руки, так называемых партнеров или потенциальных партнеров, чтобы они там что-то покупали у компании США и таким образом приносили благосостояние стране, вроде бы. Но с другой стороны, ну, допустим, тут есть какая-то логика, потому что если будут заказы, понятно, что
будут зарплаты, будут премии, там будут заказы и так далее. Но с другой стороны, он же тут же вводит таможенные пошлины, а это налоги на своих же граждан. То есть, иными словами, если человек привык покупать какие-то импортные товары, изделия, неважно что, и не обязательно человек, это может быть компания, которая покупает какие-то факторы производства импортные, то есть после введения таможенных пошлин все это становится дороже. И им, получается, жизнь людей ухудшается. Поэтому даже если мы здесь посмотрим, то, значит, здесь он что-то привносит, значит, условно говоря, благосостояние в страну. Это причем, если только они договорятся, да, если он с арабами договорится. Может же, пошлины-то он уже там ввел или точно ведет, а здесь договориться, не договориться непонятно. Поэтому то, что ухудшит жизнь людей, они вводят сразу и без всяких там вопросов, и это в их руках. А то, что они могут принести какую-то пользу как посредники для переговоров, в переговорах для своей страны, для бизнеса своей страны, этот вопрос под вопросом, да. Поэтому, если даже совсем обобщить, то получается, что результат будет или нулевой, или отрицательный от его деятельности. Это если смотреть просто так вскользь, а если подумать и опираться на экономическую теорию, и, в общем-то, на то, что люди понимают. Вот люди же понимают, что частное предприятие, частные услуги всегда лучше, качественнее, чем государственные. И потому что если бы было это не так, то у нас были бы сегодня государственные рестораны, государственные там салоны красоты, значит, государственные пиццерии, государственная одежда, государственная обувь. Все было бы государственное. Но зачем нам делать частным, если государственно лучше? Очевидно, все у нас, когда не запрещают, конечно, да, потому что в Советском Союзе это все запрещалось, а когда не запрещают, вернее, там, где государство не запрещает что-то делать, то автоматически, то есть моментально выигрывает частный рынок. То есть у нас же были государственные парикмахерские, да, вот в эпоху перестройки, но появились частные. А если бы государственные были лучше, у частных бы ничего не получилось, у нас бы было государственные парикмахерские, а их было бы больше. Хотя больше это перегнул, их бы было так же мало, потому что одна из особенностей государственного сервиса, что его мало. Вот у нас было на один район одна парикмахерская, да, в городе, вот так бы и осталось. И частный бизнес бы их бы не выиграл, не вытеснил, если бы они были лучше. Были у нас там, значит, там вареничные, что там, пирожковые там и прочее, государственные. Но если бы они были лучше, тогда бы у нас они так и остались, никаких частных ресторанов, кафе бы не появилось. И так куда ни возьми. С одеждой то же самое. Были там, значит, фабрика там 1 мая или чего там какие-то были, выпускали какую-то одежду, там обувь, они бы и были. Однако нет, их не стало. Почему? Потому что частный бизнес оказался качественнее, дешевле, разнообразнее, чем вот это все государственное. Поэтому, если мы посмотрим, куда бы государство, там, где государство не запрещает людям заниматься самостоятельно созданием тех товаров и услуг, которые им необходимы, то государственный бизнес просто оттуда уходит, он не выдерживает конкуренции. Поэтому в этом смысле, если мы посмотрим на переговоры Трампа с другими странами по поводу, значит, привнесения благосостояния в свою страну, в Соединенные Штаты, возникает вопрос. А если бы государство не запрещало частному бизнесу вести переговоры с другими странами? Более того, на самом деле это и по большей части не запрещает. То есть если мы возьмем любое производство на территории США, на территории Украины не будем обсуждать, потому что нам сразу скажут, это у нас здесь государство неправильно, а там же правильно. Поэтому давайте посмотрим на Соединенные Штаты Америки. То есть любое производство, даже военное, если мы возьмем, то все это состоит из, практически все, что производится, состоит из разнообразных импортных комплектующих. Возьмите те же пресловутые, значит, пассажирские огромные лайнеры, авиалайнеры. То есть ни одна деталь практически не производится тем заводом, который выпускает этот авиалайнер. То есть посмотрите в интернете, есть там даже схемки, значит, нарисован там Boeing или Airbus, из каких стран, там 2-3 десятка стран поставляют комплектующие. Кто-то двигатели, кто-то крылья, кто-то там детали фюзеляжа там, и так далее, и так далее.
Почему это происходит и каким образом? То есть кто-то ж ведет переговоры, получается, с производителями в тех разных странах, чтобы организовать это производство. Кто ведет частный бизнес. Поэтому, опять же, смотрим, есть у нас, значит, в Соединенных Штатах самолеты пассажирские, например, которые производятся государством. Нет, если бы государство это делало лучше, ну, наверное, государство бы и производило, потому что тогда было бы качественнее, дешевле, надежнее, и все бы пользовались самолетами государственного производства. Вот у них же есть, как они утверждают, значит, в том числе скиллы по ведению переговоров с поставщиками, заказчиками зарубежными. Ну, получается, что нет. Ну, то есть есть, конечно, какие-то, да, но получается у частного бизнеса, у предпринимателя эти скиллы развиты намного лучше. Ну, это отдельный вопрос. Тут, значит, проблема-то или феномен гораздо глубже, потому что не то, что у них больше там каких-то скиллов, потому что ну, кто-то может сказать, ну, Трамп же тоже переговорщик, и все его так и называют, что он там очень крутой переговорщик, поэтому он достиг таких успехов в своем частном бизнесе. В том-то и проблема, что даже если лидер страны, так называемый лидер страны, президент в частности, отличный переговорщик, у него нет стимулов, тех стимулов, которые у него были, когда он вел свой частный бизнес. Потому что там он тратил свои деньги и прибыль зарабатывал лично себе, рисковал своими деньгами. Поэтому, используя свои скиллы, он принимал соответствующие решения, которые не позволяли, значит, ему потерять деньги, наоборот, значит, увеличивали прибыль. И плюс создавал такие услуги или создавал такие товары, которые имели более высокое качество. И это значит, что он производил более качественные товары при меньших издержках. Когда он во главе государства, он тратит не свои деньги и производит товары и услуги, которые ну, никто не заказывал фактически. Он придумывает, как любой лидер государства, он придумывает какие-то услуги, которые якобы нужны его стране. Возможно, кому-то и нужны такие услуги. Но он же не строил дом, например, а какому-то одному человеку бездомному нужен дом, он же не возводил для него, значит, небоскреб, потому что это нерентабельно, это против экономических законов. А здесь, во главе государства, он вполне себе это может сделать. То есть потратить огромное количество денег на переговоры. То есть даже если банально возьмем его там перелеты на частных самолетах с охраной, со всей свитой и так далее, вся там система там, засекреченных телекоммуникаций, которые он использует, ну, то есть все, что обслуживает офис президента. Вот если мы это все возьмем, вот все эти затраты, значит, и будут какой-то заказ для какой-то конкретной компании. То есть если мы посчитаем все затраты и выгоды, окажется, я просто уверен даже, что затраты превысят те выгоды, которые принесет компания, причем конкретная компания, а пострадают все остальные люди. Поэтому, да, он может провести переговоры, может провести какие-то контракты, но если бы он не вмешивался в этот процесс, а сами предприниматели без государственного регулирования этим занимались, было бы все намного эффективнее, там, проще и качественнее. Кроме того, он же, значит, он в этом случае желает привлечь заказы на производство, ну, в частности, какого-то, значит, товаров военного предназначения. А вопрос, а нужны они кому-то или нет? То есть заказы компаниям, которые их производят, естественно, нужны. Но нужны ли они всем жителям Соединенных Штатов, с которых, собственно, собираются налоги для того, чтобы все эти переговоры вести? Значит, если кто-то будет, с кем он будет договариваться, закажет, сделает этот заказ, то нужны ли они жителям той страны эти, значит, военное вооружение, там, техника и так далее? Тоже вызывает вопрос. Потому что если бы они были нужны, и даже, значит, лидер того государства понимал, что они нужны, они бы давно уже заказали. Значит, или это вообще не нужно, или они могут это купить где-то в другом месте, там, на более выгодных условиях. То есть, иными словами, даже успешность переговоров Трампа приводит к тому, что все проигрывают. Кроме самого Трампа, потому что он якобы поднимает имидж свой на этом,
электоральные, значит, преференции получает, выигрывают, значит, те компании, для которых он привезет заказ. А для кого он привезет заказ? То есть компаний даже в США, производящих военную технику, оборудование, оружие, много. То есть он же для каких-то конкретных привезет компаний. Опять же, вот у нас тут ругают за кумовство наших лидеров, вот, а там почему-то наши же, мы же, украинцы, хвалим Трампа за точно такое же кумовство. Иными словами, даже якобы, значит, возвращаясь назад, если эти переговоры окажутся неуспешными, то есть никакого заказа не будет, значит, будут только одни затраты, то есть, значит, налогоплательщики США понесут затраты на все эти переговоры, плюс они понесут затраты, потому что будут введены таможенные пошлины, сплошные минусы. Если вернее, переговоры окажутся успешными, то все равно граждане США только потеряют на этом. Опять же, на ведение переговоров, значит, на то, что за счет всего этого будет производиться их, значит, компаниями США оборудование, которое ни гражданам США не нужно, ни гражданам заказчика не нужно. То есть это вся та же история о деятельности государства, когда, значит, переливается из пустого в порожнее, и на этом просто теряются средства, деньги там, и так далее. А, естественно, обогащаются эти самые переговорщики, которые делают это от лица государства. То есть они получают какие-то, значит, электоральные плюшки в этом смысле. Плюс, естественно, обязательно часть денег прилипает к ним. А ради чего они бы тогда старались? И для чего они вообще пошли во власть? Ну, а налогоплательщики всех стран от этого только страдают. Поэтому на вопрос, как бы все эти люди, все граждане этих стран жили без государства, ну, во-первых, они не были бы тогда гражданами, а просто людьми. Жили бы лучше, потому что не было бы непроизводительных затрат, не было бы бессмысленных затрат, как в смысле растраты ресурсов уже имеющихся, так и не было бы создания тех так называемых товаров и услуг, которые, собственно, людям не нужны. Потому что, повторю, деятельность государства – это строительство, значит, небоскреба для одного бомжа. В результате бомж там все равно не будет жить, а будут жить эти самые государственные переговорщики. Вот. А жизнь без государства – это будут не небоскребы, а нормально дома, но за те же самые средства, но для всех людей, в том числе и этому бомжу тоже достанется, значит, какое-то жилье, в зависимости от того, какое он участие будет принимать в этой деятельности. Если все-таки примет какое-то участие, то есть будет в каком-то смысле работать и там, помогать этому процессу, то жилье у него окажется получше. Если вообще не будет делать ничего, так же, как ничего сейчас не делает, то все равно ему жилье в этом ситуации достанется, ну, просто там одно из самых там посредственных для данного общества, да, которое считается. Поэтому как будут жить без государства, будут жить лучше. Ну, да, многие сторонники государства, там, этатисты, как мы называем их, ну, такое слово, они ж с вами все равно не согласятся. Но, опять же, в прямом эфире, что у нас происходит, 6 недель Трампа, это вот подтверждение экономической теории о пошлинах. Да? Мы уже говорили один раз об этом, и не один раз, мы и до прихода Трампа говорили, но сейчас мы видим это все воочию. Вводим пошлины, выводим пошлины, вводим пошлины, выводим пошлины. Последний случай, когда оказалось, что пошлины против автомобилестроения в Канаде, против которого оно все завязано, и оказывается, что автомобили в США тоже подорожают, потому что запчастей куча производится в Канаде. Теперь вчера буквально отменили пошлины на автомобили и автозапчасти в Канаде, но сказали, что вот, но на месяц. И за месяц теперь все должны перенести производство в США. То есть все запчасти через месяц должны производить в США. Так решил товарищ Трамп. Но опять же, видите, как хорошо. Вот сейчас стукнул человек по столу кулаком, и все, и все сразу же побегут обратно в Штаты. Все запчасти будут прямо в Штатах делать. Новые рабочие места, новые зарплаты, всем будет хорошо. Ну, первое, что я здесь бы хотел сказать, что это, опять же, значит, в пику критики любителей государственного регулирования. Такие люди обычно считают, что это они управляют государством. То есть они о чем-то договорились, назначили менеджеров, и, значит, эти менеджеры на благо людей управляют всеми этими процессами. Но что мы на самом деле видим? Ну, то есть эти менеджеры, то есть чиновники, политики делают что-то такое, что правильно и улучшает жизнь людей. Но что мы видим на самом деле?
Мы на самом деле видим, Трамп говорит, я ввожу пошлины и вводит пошлины. Все сторонники государственного регулирования говорят, все, молодец, вот это правильно, защита отечественного товаропроизводителя. Вот мы, собственно, для этого и говорим, что государство нужно, чтобы оно вот так правильно делало. Хорошо, через 3 дня Трамп говорит, я отменяю пошлину. То есть, получается, хуже он сделал, с точки зрения сторонников госрегулирования. То есть он неправильно поступил. Но нет, сторонники государственного регулирования опять кричат, вот правильно, видите, государство отменяет пошлины, а вот для этого мы, собственно, считаем, что нужно государство. А кто бы отменял пошлины, если бы не было государства? То есть государство делает прямо противоположные вещи, и сторонники госрегулирования всему этому аплодируют. То есть преподносят это как аргумент, доказательство полезности государства и то, что они им управляют. Хотя на самом деле ни в первом случае, когда Трамп вводил пошлины, ни в втором, когда он отменял, они вообще никакого отношения к этому не имели и не могли иметь. То есть они не могли Трампу приказать ввести пошлины или отменить пошлины, и они этого не делали, но тем не менее почему-то они считают, что они как-то влияют на этот процесс. Более того, если введение пошлины и отмена пошлины – это два противоположных действия, прямо противоположных действия. Значит, если предположить, что одно из них хорошее, значит, другое должно быть плохое по определению. Но нет, у них и то, и другое действие, оно у них имеет положительный характер. Поэтому, честно говоря, дискутировать по этому поводу с ними сложно. То, о чем я сказал в самом начале. То есть весь их единственный аргумент, который они считают неопровержимым, это государство должно этим заниматься. Все, то есть дальше это не обсуждать. Должно и все. Почему? А если не будет заниматься? Может, лучше будет? Нет, должно заниматься. Как с такими людьми дискутировать? Теперь по поводу возвращения, то, что Трамп вернет производство в Соединенные Штаты. Или даже привлечет те производства, которые и не были в Соединенных Штатах, но вот теперь, значит, они благодаря заброшенной такой политике перенесутся в США. Давайте посмотрим в целом на эту картину. То есть страна, Соединенные Штаты Америки, там есть люди, там, в общем, есть, которые желают работать, то есть чтобы какой-то был доход. Есть предприниматели, которые хотят, организовать какой-то бизнес производства, производство автомобилей или еще чего-то. И вот если нет государства, они, собственно, организовывают производство, и все обеспечиваются автомобилями, пончиками, хот-догами, джинсами и так далее. Все замечательно. Но государство вводит госрегулирование, то есть ухудшает жизнь людей. То есть если рынок, люди никак на это не отреагируют, они просто банально станут жить хуже от этого. Но люди хотят жить хорошо, поэтому начинают какие-то лазейки искать, как-то, чтобы или вообще нивелировать вот это давление госрегулирования и налогов, либо как-то смягчить, чтобы не такой сильный отрицательный эффект они оказывали. Один из вариантов – это перенос производства в другую страну, где условия тоже, может быть, не идеальны, но лучше, чем здесь. То есть таким образом люди, в том числе предприниматели, облегчили себе участь в результате снижения производство ослаблено было не настолько сильно. То есть все равно вот этот перенос в другую страну – это ухудшение эффективности производства. Почему? Потому что если бы это было улучшение в эффективности производства еще до введения регулирования налогов, то так они бы сразу эти производства организовали. То есть они изначально организовали там, где это наиболее эффективно и выгодно людям, и потребителям, и наемным работникам, и предпринимателям всем. Поэтому, да, они перенесли в другую страну, но это только… условно говоря, если введение регулирования сделало эффективность производства в 2 раза ниже, то перенос в страну сделал его только в 1,5 раза ниже в результате, меньше эффективным. Хотя, повторю, если бы не было регулирования, не надо было переносить, производство было бы максимально эффективным. Но все равно, да, это облегчило, то есть слегка нивелировало тяжесть регулирования, но все равно ухудшение производства произошло. Теперь Трамп что делает? Он еще ужесточает эти условия, например, введением таможенных пошлин. И да, теперь уже получается выгоднее, может в ряде случаев перенести обратно в Соединенные Штаты производство, но то есть ухудшение все равно произойдет. То есть, иными словами, первое введение регулирования ухудшило производство в 2 раза. Сейчас вот эти таможенные пошлины, если бы ничего не изменялось,
ухудшило бы в сумме уже в 4 раза. А вот этот перескок, значит, предприятия туда-сюда просто привел к тому, что сначала не в 2 раза, а в 1,5 ухудшилось, а вот тот переход, который будет сейчас, приведет к тому, что не в 4 ухудшится раза, а только в 2 раза эффективность производства. То есть вот эти все дополнительные государственное регулирование ухудшает эффективность производства, и предприниматели только пытаются как-то это ослабить. Поэтому вот это государственное регулирование или, значит, принятие каких-то мер для того, чтобы перенести предприятия в Соединенные Штаты, это все равно ухудшение условий, значит, для предпринимателей, для наемных работников, вообще для производства. И предприниматели просто, значит, ищут вот эти самые лазейки, ослабляют давление. Но мы видим здесь двухэтапное ухудшение условий производства, а предприниматели и там чуть-чуть ослабили. Иными словами, если мы увидим всю картину, мы увидим, что все действия и до Трампа, и при Трампе просто ухудшают условия производства и, соответственно, жизни людей, а никак не облегчают это. Поэтому, кто бы переносил предприятия в США, если бы не было госрегулирования, не было бы Трампа, то есть кто бы не предпринимал меры? Никто бы не предпринимал, да. Но тогда в них не было бы необходимости, потому что предприятия просто были бы в Соединенных Штатах и никуда бы никогда не уезжали. Не надо было меры предпринимать. А вот эти все меры, значит, и на первом этапе, на втором просто в целом ухудшили условия работы предприятий. То есть да, сейчас предприятия будут находиться в Соединенных Штатах, так же, как они находились бы и без государства уже с самого начала. Но просто если мы посмотрим эффективность их работы, значит, на этапе без государства, без госрегулирования налогов и сейчас, когда у нас вот такое двухэтапное введение госрегулирования налогов, мы увидим, что предприятия просто работают хуже. Что значит хуже? Меньшее количество производит продукции, она дороже, она менее качественная. И меньшему количеству людей доступна эта продукция. Вот, собственно, к чему приводит все это государственное регулирование. Есть же такое, расхожее уже, даже не мем, а фраза, что любое государственное регулирование направлено на смягчение предыдущего государственного регулирования, только усложняет жизнь людей, то есть добавляет новые проблемы. То есть надо не бороться с проблемами, созданными государством, новым регулированием, надо просто отменять старое. А это что значит? То есть если Трамп хочет действительно, чтобы, значит, предприятия вернулись, значит, на родину, в Соединенные Штаты, ему не пошлины надо на граждан США вводить, да, импортные пошлины, заставлять их платить больше. Нужно отменить налоги с предприятий, которые внутри страны находятся. И тогда то есть создать то условие, которое было без того, когда начиналось государственное регулирование. И тогда окажется, что просто условия для работы предприятий в США лучше, они сами придут. Не надо их заставлять принудительно. То есть Трамп в этом смысле действует кнутом, а нужно действовать, даже не пряником, тут ни пряник, ни кнут не нужен. То есть не надо не наказывать предприятия, не значит, субсидировать, финансировать и так далее. Просто отойдите от них и все. Они все окажутся в Соединенных Штатах. Вот когда у нас в Украине политики, чиновники, вот, нужны инвестиции, нужно, чтобы здесь у нас создавали предприятия и так далее. Ответ же очень простой. Уберите налоги, госрегулирование, у вас вся промышленность всей земли будет разместиться в Украине. То есть там уже местные, значит, правители будут просто запрещать выезжать предприятиям, перевозить предприятия в Украину, но там, где предприятия будут тоже находить там лазейки, переезжать, то есть у нас тут будет не то, что там Гонконг или вот такие города, как в свободных экономических зонах Китая, у нас тут будет намного все лучше, то есть мы будем действительно самой богатой страной мира, то есть просто и пряник надо убрать, и кнут, и все будет работать. Потому что люди, общество работают сами по себе. То есть такова природа человека, он постоянно хочет улучшать свою жизнь. Для того, чтобы это дело происходило быстрее, он понимает, что выгоднее взаимодействовать с другими людьми, создавать совместное предприятие, в смысле как совместно, создавать предприятия для производства товаров и услуг, предприятия взаимодействуют друг с другом, и все, пошло-поехало. То есть любое государство только тормозит этот процесс. Я не постесняюсь еще раз привести свой пример, который, по-моему, более чем наглядно иллюстрирует, какова может быть помощь государства бизнесу. 2 человека, один производит шоколадки, второй покупает, встретились,
мне нужна шоколадка. И вот у меня есть, я произвожу, там 40 гривен стоит. Ну, отлично, все, как раз купил шоколадку. Этот с шоколадкой, значит, радостный, довольный. Этот с прибылью, у него сотрудники с заработной платой, они там покупают себе молоко, кефир, то есть все в шоколаде. Это если нет госрегулирования налогов. Давайте придумаем государство, вот подходит третий человек государства. Так, стоп, я государство, я тут сейчас сделаю вам лучше. Значит, для этого будут защищать производителей. Поэтому по 40 гривен нельзя продавать, нужно продавать только по 80 шоколадки, ну, чтобы производителю было лучше. Что произойдет? Покупатель скажет, ну, нет, по 80 шоколадка мне не нужна, пойду лучше мороженое куплю, семечки, там еще что-то. Все, то есть этот без шоколадки, он же шоколадку хотел, не семечки, не мороженое, то есть, ну, их он тоже хотел, но шоколадку больше. Все, его жизнь испорчена. Эти остались без прибыли, без зарплаты и без кефира, и без молока. Вот госрегулирование. Кто-то скажет, ну это неправильное регулирование, надо о потребителях беспокоиться, а не о предпринимателях. Ну хорошо, вот подошло государство, значит, я вам сейчас помогу, по 40 гривен нельзя продавать, нужно продавать, это дорого, потребитель страдает, нужно только по 20 продавать. Производитель скажет, ну, мне тогда это не интересно, не прибыли, и вообще весь минусе, значит, я шоколадки не продаю, значит, свою фабрику закрываю. Все, опять потребитель без шоколада, производитель без прибыли, работники без зарплаты, без кефира, без молока, опять все расстроилось. Объясните мне, что здесь может в чем помочь государство? А ведь любой бизнес именно так выглядит. Любая сделка купли-продажи, любое производство, вообще экономика, именно вот она экономика. Где здесь место государства? Кто-то скажет, ну подождите, а если один из них, значит, будет грабить другого, тут же нужно как-то вмешаться в этот процесс. Ну так секунду, это другой вопрос совсем. Мы же обсуждаем здесь, значит, что почем продается, а не кому можно грабить или не грабить. То есть, когда Трамп вводит пошлины, речь же не идет не о том, чтобы защищать кого-то, имеется в виду от физического насилия. Речь идет о том, по какой цене это должно продаваться. Поэтому государство здесь ничего не может сделать. То, что оно не может и защитить, это отдельный вопрос. Оно тоже этого не делает, и не для этого оно создано. Но чтобы просто здесь не распыляться в аргументах, я просто показал, что в экономике, в экономической деятельности государство ничего не может сделать хорошего, оно может только ухудшить ситуацию. И, ну, я на шоколадке привел пример, давайте на там аренде квартиры приведем пример. То есть, когда государство не вмешивается, значит, ну, практически все, кто хочет снять квартиру, эту квартиру снимают. Если где-то какие-то нехватка, ну, то есть цены это все регулируют. Что здесь может сделать государство? Государство может, ну, первое оно делает, обложить налогом этот процесс. Это значит, все становится дороже, и уже люди остаются без квартиры, а люди с квартирами без дохода. Но даже если мы не будем рассматривать налоги, просто регулирование введем, цен, например. Например, только дешево можно сдавать квартиру. Ну так просто люди не будут сдавать квартиру, и людям, которым нужна квартира, останутся без квартиры. Так же, как с шоколадками, с примером. Или квартиры, значит, сдавать нужно только дорого, чтобы был доход у владельцев квартиры. Ну тогда опять не те не будут снимать квартиру, потому что нет денег, и эти останутся без денег, потому что никто не снимает квартиру. То есть шоколадку рассматривать, аренду квартир, значит, там, продажу автомобилей, что угодно вы рассматривать, даже парикмахерские услуги рассмотреть. Государство может только прийти и все испортить. И чем, собственно, и занимается Трамп. А когда государство, значит, испортит эту ситуацию, увидит, что бардак, а тут нужно какие-то выборы, нужно лицо какое-то иметь, начнет вводить там новое регулирование, которое только ухудшит ситуацию, не может ее исправить. То есть исправить ситуацию можно только отменив предыдущее регулирование, то есть перестать туда вообще лезть и вмешиваться. Поэтому, значит, как жили бы без государственного регулирования, жили бы хорошо. И вот что касается возврата предприятий в страну, надо отменять предыдущее регулирование, а не вводить новое. Потому что, да, повторю, предприятия вернутся в Соединенные Штаты, но эффективность всей этой экономики будет ниже, чем она могла бы быть, если бы ни того, ни другого регулирования не было. То есть ни регулирования предприятий, ни принуждения к чему-то внутри страны, ни обложением налогом, ни потом еще введением пошлин на импортные товары. Вот уберите все это, и предприятия сами переедут вообще со всего мира в Соединенные Штаты Америки. А еще лучше убрать все это дело в Украине, чтобы к нам здесь переехали и все. Ну, шоколадка... И переехали бы, кстати, производители, значит, и ракет, и дронов российских сюда моментально.
Вот, и мы бы просто не продавали туда эти дроны и ракеты, а у нас бы они здесь все были. Ну, вернее, даже не надо было запрещать там продавать, потому что это опять запрет, да, для предпринимателей. Просто все бы здесь покупали дроны и ракеты, которые производились, и все. И по нам бы не стреляли, и у нас бы не было необходимости куда-то стрелять. Повторю, то есть даже здесь смотреть, опять государственное регулирование, собственно, приводит к тому, что сейчас происходит. Ну, в примере с шоколадкой это было бы хорошо, если просто кто-то один бы стал бы между продавцом и покупателем и мешевал бы. Но все происходит гораздо сложнее, к сожалению. Потому что сначала говорится, что ты вот продавать шоколадки здесь не можешь. Ты должен продавать их только здесь. Поэтому поставим здесь человека, который будет следить, чтобы ты продавал их только здесь. Потом скажут, что у вас на этикетке не то написано. Должно быть не таким шрифтом. Мы поставим тут человека, который будет следить, чтобы было тем шрифтом. А потом, почему у вас шоколадки по такой цене? Где ваша отчетность? Может быть, вы по другой продаете. Вот мы вам поставим еще 4 человек, они будут собирать с вас отчетность, а вы будете за все это платить. Ну и так далее. То есть каждая новая итерация приводит к увеличению количества сложностей и проблем. Точно так же, как и с переездом, кто заплатит за переезд, например, в той же фирме? Никто не Да, все заплатит. это Это верно. все вешается на человека. Или если там где-то производится в Китае, где нет минимальной заработной платы, переезжая в США, есть минимальная заработная плата. То есть ты не можешь платить работнику меньше, чем положено. Все. Ну и Да, смысл в этом ну, все мероприятие. это различные многочисленные примеры госрегулирования, то есть когда вот к двум сторонам контракта подходит государство и да, что-то говорит. То есть они до этого, естественно, договорились на таких условиях, которые выгодны и той, и другой стороне. Да, возможно, они условия могли быть чуть другие, ну, например, не 40 гривен, да, а 41 гривну или там 38. Но в любом случае они в этих пределах договорятся только тогда, когда и ту, и другую сторону устроит. И когда приходит государство, оно может только нарушить этот процесс, сделать его хуже или невозможным. Чем, то есть каким конкретным действием, да, или цену установит, значит, или тут торговать, тут не торговать, тут значит, фантик переделать, значит, тут переехать вам нужно. Да, но это только все ухудшит, значит, эффективность этой сделки, если вообще ее не сделать невозможным. И ну, тут я с вами соглашусь в том, что когда я говорю вот, устанавливать цену, ну это такой как бы такой прямой яркий пример, и люди могут сказать, ну где у нас вы видели, что цены на шоколадки устанавливаются там и так далее. Да, но это просто пример вмешательства государства. Можно, вот как вы, Дмитрий, сказали, любой другой пример привести. То есть что-то им скажет, нет, стоп, давайте сделайте сначала это, или вот это не делайте. Если бы это улучшало их ситуацию, они бы и так это делали. То есть этого бы не делали, да, вот это бы делали, а сделку совершали не здесь, а переехали бы в другое место, там бы совершили сделку. То есть если бы им это было выгодно обеим сторонам, они бы так и сделали. Поэтому из всех возможных вариантов заключения сделки они выбрали в любом случае ту, которая с их точки зрения, каждой из сторон максимально, ну не максимально, а эффективно по сравнению с другими договоренностями. Как я сказал, небольшие отличия сделки могли бы быть, но в следующий раз будут небольшие различия. Но в любом случае нужно понимать, когда люди добровольно совершили сделку, то она устраивает обе стороны. Потому что если бы какую-то сторону она не устраивала, и вот тогда якобы нужно государство, чтобы это сделать, но так если бы не устраивала сделку, одну из сторон сделки, она бы не совершалась. То есть на свободном рынке не совершаются невыгодные сделки. Да, понятно, что когда совершается сделка, и любая из сторон хотела бы, чтобы для нее лично это было намного лучше, намного выгоднее и так далее, это понятно. Но и другая сторона также думает. И где найти этот баланс? Рынок находит этот баланс. То есть они договариваются. В любом случае всегда есть предел, если говорить о цене, например, что продавец никогда не согласится продать ниже какой-то цены, но выше, там, хоть до небес может быть цена, а покупатель никогда не согласится купить по какой-то, выше какой-то цены, а ниже, конечно, можно хоть до нуля, хоть доплачивать. Поэтому всегда есть вот этот интервал, где любое значение сделки в этом интервале выгодно обеим сторонам. И так и в этом смысле, в этом интервале они заключаются. Повторю, государство, как только приходит, ну что же как приходит, оно уже давно пришло и, собственно, этим и занимается, что мешает людям договариваться так, как они хотят. Причем, смотрите, вот
сторонники госрегулирования. Ну, это действительно, вот вы там шутите, значит, в эфире с Золотаревым, что там все секта, значит, Анкап, Анкап Акбар и так далее. Но на самом деле это тисты, это там, ну, секта верующих. Потому что, ну, как даже сказать, вот как я уже говорил, они не приводят никаких аргументов. Мы верим, что государство должно этим заниматься, и все. И что ты им скажешь? И поэтому аргументы против них неприменимы. Единственное, почему мы все-таки аргументы приводим, потому что все-таки находятся какие-то люди, которые начинают к этим аргументам прислушиваться, но все равно большинство из любителей госрегулирования, они просто верующие. И вот истинного верующего, там, не знаю, христианина, мусульманина, там, кого угодно, ну, придите и скажите ему, что Бога нет, и начните доказывать. Он слушать вас просто не будет. Все, в Коране написано, в Библии написано, что ты мне рассказываешь. Ты просто их не читал, ты ничего не понимаешь, и никакие аргументы не будут слушать. Так и здесь. Государство этим должно заниматься. Почему? Ну, смотрите, во всех других случаях государство, когда не занимается, оно же, ну, для нас лучше. Нет, а этим должно заниматься государство. Ну, что тут сделаешь? Ну, должно и должно. Тот же вопрос, ну, хорошо, вам нужно государство, значит, ну, пусть у вас будет. Нас чего вы трогаете? Мы вам зачем нужны? Давайте вы там платите налоги, оно вас регулирует, у вас все хорошо, вот оно нас не трогает, и вы нас не трогаете, и у нас все плохо, но вы будете этим радоваться и говорить, смотрите, тыкать пальцем, смотрите, видите, ха-ха-ха. Вопрос-то в том, если бы это было так, ну, тогда бы люди согласились, да, нам государство нужно и так далее. А если вдруг окажется, что у них жизнь лучше, то возникает вопрос, вот как они будут... Они, кстати, поэтому и не хотят дать свободу другим людям, потому что они, наверное, подсознательно понимают, что там жизнь будет лучше, и тогда, получается, им придется отказываться от веры в государство, а там не хочется. То есть получается, что они были неправы, ну и так далее. Ну, это я уже так как бы фантазирую, на самом деле не так у них ход мысли идет, но если рассуждать таким образом, то достаточно смешно получается. Ну, у верующих в государство, у них ход мысли на самом деле идет достаточно витиевато, потому что когда жизнь не подтверждает веру, они начинают выкручивать все... Это было неправильно регулирование, надо было Да, правильно. ну вот, например, под одним из ваших видео я увидел потрясающий комментарий, который мне очень понравился. Я не могу просто его не зацитировать. Компания – это организация, то есть объединение людей, вооруженных активами и технологиями. Государство – это тоже организация. Гегемония компании – это либерализм и либертарианство. Гегемония государства – социализм и коммунизм. И то, и другое вредные крайности. А успешна та страна, где эти организации работают с синергетическим эффектом, а не мешают друг другу. Но вот тут логики вообще ноль. Если они будут жить не мешая друг другу, то, по-моему, тут кто-то лишний. Вот мне так кажется. Ну, я, наверное, не ответил на этот комментарий, потому что сложно отвечать. Понимаете, когда вот бывают комментарии, ну, вообще какие-то аргументы, которые, ну, в целом логичны, ну, видно, где человек допускает, ну, ошибку, да, в своих логических рассуждениях, и там можно дискутировать, то есть обсуждать, общаться. Когда же аргумент или комментарий состоит просто, ну, из такой, условно говоря, из винегрета, причем, ну, абсолютно ложных посылок, тут непонятно, то есть где за ниточку хвататься, то есть с чего начинать раскручивать логическую контраргументацию. Поэтому я часто даже и не берусь за такие вещи, потому что. Ну, потому что. Ну, потому что не с чем спорить на самом-то деле, потому что это на уровне веры, и потому что так должно быть. Вот должно быть, и все. Недавно вот еще есть такой пример интересный. Ну, сейчас же я вот по понедельникам разбираю «Капитал» Карла Маркса, ну, в пересказе одного из марксистских лекторов. И пишет мне человек, ну, неужели, ну, Маркс не мог так ошибаться? Ну, то есть, когда я его критикую, как бы, вот, но я так понимаю, он мою критику воспринял, но, то есть, моя критика, и он находит логичной, но он не верит, что у него такие были ошибки, ну, которые я критикую. И начинает со мной, значит, дискутировать, спорить, а потом выясняется, что «Капитал» Маркса он не читал,
Он не слушал ни одной лекции, значит, о «Капитале» Карла Маркса. Ну, то есть вообще ничего не знает о Карле Марксе. То есть знает только имя, наверное, и что он вождь там мирового пролетариата, значит, Ленин его там сын или внук. Вот, наверное, все, что он знает о теории Карла Маркса. Ну, он со мной спорит, ну, то есть пытается как-то аргументировать. Ну, как можно вот тоже с такими людьми спорить? То есть не читал, не знаю, не слышал, вот, но не верю вам, что там так написано. Ну, почитай тогда, и тогда будем обсуждать. Это, ну, вот еще один из примеров веры, что вот, ну, верят, что Карл Маркс, значит, светоч, великий экономист, и поэтому я не знаю, что он там написал, но он не мог неправильно написать. И вот, ну, все атеисты примерно в том числе. Тут, правда, про Карла Маркса, про его теорию, но если говорим о госрегулировании, то там то же самое с теми, кто поддерживает и является сторонником госрегулирования. Причем, смотрите, все же обычно, ну не все, не обычно, а всегда все эти люди, они не хотят, чтобы их регулировали. То есть они считают, государство должно регулировать, ну вот, потому что он-то все правильно делает, он-то же нормальный человек, а всех остальных нужно там регулировать, запрещать им, принуждать их и так далее. А когда касается его лично, то, собственно, а меня за что? Вот, это неправильно. Это просто отдельно, ну это ж вот в лагерях, да, в сталинских часто, это просто ошибка, просто не разобрали. Всех правильно кругом посадили, да, во всех бараках, вот. А меня просто по ошибке, значит, просто отдельная такая ошибка, издержка, ее нужно исправить. А так, в принципе, все правильно, то, что всех подряд сажают. Поэтому здесь, как только госрегулирование касается его лично, ну, просто, значит, нужно пожаловаться на чиновника, значит, нужно там, чтобы они перепроверили отчет мой, там, потому что там все правильно и так далее. Не может же быть, что вот такой катком по мне, я-то правильный и хороший. Это по всем остальным катком госрегулирования нужно кататься, это да, это правильно. Поэтому вот нам остается только рассказывать, обсуждать, вскрывать все эти заблуждения, но, значит, будет ли это иметь эффект на каких-то конкретных людей, мы, конечно, не можем гарантировать. Ну, это, знаете, как эффект большого бредня, да, закинул, вот, ну, вот сегодня мы сколько там, 1,5 часа или час будем общаться, ну, вот одного человека, может быть, переманим на свою сторону из скольки там, несколько десятков, которые нам слушают, и то хорошо. Мы же не задаемся целью там всех обычно, всех убедить. Причем, что еще, ну, я уже тут начинаю вне вопроса, значит, просто что-то рассказывать. Проблема еще в том, что экономическая теория, она настолько логична, и доказывать ее правильность можно только с помощью логики, а люди, большинство людей нелогично, то есть нелогично рассуждают. То есть поведение у них, конечно, всегда логично, именно поэтому ему не нравится, когда его госрегулирует, да? Вот. А рассуждения нелогичны, поэтому он считает, что других нужно, например, регулировать. И все наши логические рассуждения, они, как правило, не могут до всех людей дойти. И есть такое мнение, что нужно нам как-то, значит, ну не то, что там веселее, а креативнее, значит, как-то в более художественной форме все это доносить, веселее, там мультики, фильмы и так далее, игры. Но дело в том, что как только начинаешь, значит, так делать, то ты уходишь от реальной науки, от реальной экономики. Приходится иногда искажать экономическую науку, потому что ее можно только передать логическим рассуждением, какими-то логическими терминами, а когда ты начинаешь это приукрашивать, тебе приходится чего-то не договаривать, что-то приукрашать и искажать действительность. И можно так далеко зайти, собственно. Это вот заметно на так называемых либеральных политических активистов, то есть когда они вот только начинают свою деятельность, все, значит, ну чуть ли не отмела налогов, значит, вообще государство вон из экономики, вот это все. А потом, когда начинает двигаться к парламенту, то есть нужно же как-то там привлекать, значит, сторонников, нужно привлекать электорат, нужно как-то выиграть в выборах, и начинает постепенно начинает как-то делать все, приукрашать, и потом оказывается, что в результате на финише он такой, как все политики и чиновники. Почему? Потому что по-другому туда попасть нельзя. Поэтому вот я всегда... Я понимаю, что интереснее, веселее и забавнее об этом все рассказывать было бы, то есть больше бы аудитория слушала,
Но вот я сам все-таки стараюсь придерживаться логики, потому что, ну, хотя бы единицы из экономистов у нас в Украине должны все-таки оставаться в качестве фундамента, потому что если все мы бросимся значит, в популизм, ну, в смысле в привлекание аудитории, то в результате потеряем под собой все эти там корни, фундамент и превратимся тоже в обычных активистов и политиков. Вот. Ну, начал свою длинную тираду с того, что нам сложно объяснить, потому что люди, не то что они нелогичны, они не любят логически рассуждать. Все-таки больше на эмоциях, на вере. И поэтому нам сложно доносить экономическую теорию, науку и человеческой деятельности, и вообще вот эту философию, как устроен мир, доносить тяжеловато. Поэтому вот смеетесь вы, что у нас будет миллион там через 170 лет, или сколько у вас на канале. Вот это поэтому как раз. Потому что если бы были люди склонны к логическому мышлению, то миллион был бы уже бы был, наверное. Ну, с другой стороны, парадокс в том, что люди по отношению к себе действуют все-таки рационально. Пытаются предусматривать, откладывать, накапливать капитал, каким-то образом рационализировать свою жизнь, но при этом отказываются от логики, когда картина мира вступает в противоречие с тем, чего его учили всю жизнь и куда его давили. Ну, вот оно как-то так. Кстати, нам в чате пишет наш зритель. Вот я, например, послушал Владимира Золотарева и Михаила Чернышева и стал анкапом, а до этого был минархистом. Вот видите? Вот у нас уже в чате уже есть человек. Вот я об этом одном человеке и говорил сегодня, наверное. Вот. Поэтому, кстати, и есть вопрос в чате. Я слышал мнение, что сейчас нет экономических школ. Все они, кроме марксизма разве что, в том числе австрийская школа, в определенном смысле включены в мейнстрим. Нет единства субъекта с методом. По вашему мнению, это так? Ну, что значит нет экономических школ? Экономическая школа – это сообщество экономистов, которые смотрят, ну, если говорить об экономической теории, на экономику определенным образом, и, соответственно, все они себя ассоциируют с этим сообществом, и это сообщество как-то называется. Ну, например, австрийская экономическая школа. Поэтому, конечно, австрийская экономическая школа есть. Особенно, если мы говорим о такой экономической теории, как экономическая теория австрийской экономической школы, потому что это единственная школа, которая, скажем так, ну, действительно, ее экономисты смотрят на мир одинаково. Потому что если возьмем другие экономические школы, там кейнсианство, например, вот сколько кейнсианцев, столько и кейнсианские школы. И так во всем. Если даже марксистов возьмем, тоже сколько марксистов, столько марксистских школ. А с австрийской экономической школой и как раз не так. Поэтому школы есть. Теперь, значит, разные школы, значит, разные элементы разных школ, ну, получается, все-таки разные школы есть, даже по мнению автора вопроса, включены в мейнстрим. Ну, прежде всего, давайте посмотрим, если у нас есть разные таблицы умножения, то есть одна таблица умножения смотрит на мир, ну, на процесс умножения таким образом, вторая таким, третья таким, вот у нас много таблиц умножения, и мы составляем какую-то единую таблицу умножения и понемногу нахватали из всех этих таблиц. Будет ли это реальная таблица умножения, которую можно использовать на практике, там, в технике, значит, в науке и так далее? Нет. Поэтому, если мы говорим о мейнстриме, который нахватался разных элементов с разных школ, то это уже одно это говорит, что это никакая не экономическая теория, то есть мейнстрим – это просто вот какой-то винегрет, который невозможно никак использовать. Потому что винегрет, там есть и свекла, там есть и там алебастр, там есть и там смола, и конфеты, и все что угодно. И как это есть, непонятно. Опять же, можно есть, если вы повыбираете только, что вам нравится, как раз окажется, что вы понавыбирали элементы австрийской экономической школы. Осталось теперь соединить это с другим элементом, и вы получите. Поэтому теперь можно еще сказать, а почему, собственно, мейнстрим нахватывает разные элементы с разных школ. Здесь я бы объяснил таким образом. Ну, во-первых, что такое мейнстрим? Мейнстрим – это, значит, сообщество экономистов, задача которых для многих это осознанно делают, многие это осознанно делают, многие неосознанно. Задача, значит, обосновать правильность действий государства. То есть вот, что бы государство ни сделало, все, они, значит, их задача сказать, что это правильно, что это научно.
Это как мы про Трампа говорили. Ввел пошлины, вот мейнстрим доказывает, это правильно. Введение пошлин, надо все время вводить пошлины. Тут же отменил Трамп пошлины. Эти же самые экономисты, они же мейнстримщики, значит, они доказывают, вот отмена пошлин это правильно, нужно все время отменять пошлины. Вот, собственно, действия мейнстримных экономистов. Ну, им необходимы какие-то там, значит, категории, какие-то формулировки, какие-то феномены, которые они будут говорить, что вот это и есть наша экономическая теория. Поэтому им это что-то нужно. Своей теории у них строения нет, поэтому они где-то берут то, что слышат, то, что читают, то, что видят. И если предположить, что есть разные экономические теории, то, ну вот, что они берут? То есть берут только то, что может помочь им обосновать правильность действия государства. Так как если мы за рамки австрийской экономической теории посмотрим на другие теории, по факту они выглядят так, что что-то они описывали правильно, а в чем-то, значит, серьезно заблуждались. Трудно, наверное, найти экономическую теорию, у которой все, значит, заявления, все формулировки абсолютно неверны. То есть в чем-то они всегда совпадают. Поэтому, соответственно, у них, значит, разные и правильное описание, и неправильное. И когда мейнстрим хватает какие-то элементы из то, что они называют экономической теорией, получается, что они выбирают, у них есть большой набор, из чего набирать, что им подойдет. Вот им нужно обосновать важность пошлин, ну, значит, они возьмут, например, там, меркантилизм. Им нужно обосновать, значит, отмену пошлин. Ну, возможно, возьмут что-то из Адама Смита там, и так далее, и так далее. Поэтому у них получается такой винегрет. Стройную экономическую теорию они взять не могут, потому что тогда окажется, что все действия государства неверны, а это как бы не их задача. Именно поэтому австрийская экономическая школа нигде вот так формально в рамках государственного образования не преподается. Именно поэтому государство не финансирует. Не то, что оно их не запрещает. Ну, пожалуйста, преподавайте, обучайте людей экономической теории австрийской экономической школы, но государство точно финансировать не будет. Но если мы возьмем, значит, бюджетное финансирование и финансирование, которое, значит, осуществляют сами частные, значит, как это сказать, ну, то есть отдельные частные лица, то понятно, что масштабы бюджета намного превышает, и поэтому финансирование мейнстримных каких-то вещей, в том числе марксизма и прочего, оно, естественно, в большей мере, то есть большее количество студентов этому обучается, и поэтому мы видим такое в головах засилье, вот, ну, то, что автор вопроса называет мейнстримной экономикой. Хотя на самом деле это та же самая экономическая теория, которая уже была там опровергнута, раскритикована уже там сотни лет назад. Потому что вот считается, например, что меркантилизм – это, значит, какая-то экономическая школа, которая там была там много столетий назад, и вообще это там, значит, как это у Пушкина, ну, в общем, очень давно было. Ну, а на самом деле давайте посмотрим. Введение пошлин, предоставление монопольного положения каким-то, например, государственным предприятиям, регулирование заработной платы там, и так далее, и так далее, и так далее. Значит, забота о наполнении государственного бюджета. Это все меркантилизм. То есть это чисто воды меркантилизм. То есть фактически, если честно говоря, то все, что сейчас делает любое государство, ну, якобы управляя экономикой, это меркантилистский подход. То есть то, что называется там кейнсианство, монетаризм, там, возьмите другие любые школы, из них используются только формулировки фактически. То есть они как бы более свежие, более новые, более современные, но суть, которая за ними стоит, это все равно меркантилизм. Значит, все ограничить, все запретить, значит, положительное сальдо, положительное, значит, платежный баланс, значит, все деньги в страну, в бюджет как можно больше денег. Чем больше денег в бюджете, тем, значит, люди богаче, поэтому давайте еще из людей больше денег собирать в бюджет, чтобы люди были богаче. Все это меркантилизм. Поэтому экономические школы есть. Марксизм, вот когда марксизм называют экономической школой, я бы не назвал это экономической школой, я все-таки называю это такой философией. То есть, если кто внимательно читал Карла Маркса, а мне по роду своей деятельности приходилось это читать неоднократно, и сейчас я тоже это дело перечитываю, там нет экономики.
Это философия, то есть это, знаете, как вот когда ребенок, ну, ему тоже интересно, любопытно, как же вот все вокруг вот это происходит. Вот говорит, вот, наверное, вот поэтому. Вот, например, я даже вот вспоминаю из своего детства, года 3, может, мне было, почему вот старики умирают. Смотрю, они такие бородатые ходят. Это, наверное, потому что борода растет, их колят там внутрь, и поэтому они умирают. Вот примерно такие рассуждения у Карла Маркса. Когда он смотрит на экономику, говорит, наверное, это потому что так. И никакой логического, любые попытки его логически обосновать или найти какие-то взаимосвязи, они вообще не выдерживают никакой критики, абсолютно никакой критики. Особенно смешно, мне кажется, ну там все смешно на самом деле. Но смотрите, он говорит, что, значит, товары обмениваются или продаются по их стоимости, то есть количеству времени, которое затрачено на труд там, и так далее. Вот. А когда ему говорят, ну подождите, а вот тут же точно явно не так, да, вот тут вообще ничего, никакого труда не было, а продается там за 10 миллионов, да, а тут люди, там 20 человек пыхтели 3 месяца и продается за 3 гривны. Где тут? Ну, это просто, значит, рынок вносит свои искажения, поэтому там спрос, предложение, поэтому цены всегда не совпадают с той стоимостью, по какой они должны продаваться. Так подождите, экономическая теория должна цены объяснить. То есть вот такая цена, тут 10 миллионов, а тут 3 гривны. Объясни почему. Нет, я этого сделать не могу, цена должна быть вот такая, почему не такие, я не знаю. Но это какая-то экономическая теория. Поэтому теория, вернее, марксизма – это просто философия о том, как возможно все устроено, вот, и немножко о том, как это должно быть устроено. Такое, знаете, немного там фантастики. Вот поэтому это не экономическая теория. Кейнсианство, даже там тот же монетаризм, значит, ну, любые экономические теории, их можно назвать экономическими теориями. Да, они там ошибочные, они неправильно описывают действительность, но те люди, которые их разрабатывали, они хотя бы пытались найти закономерности в реальной жизни, в реальной экономике, описать их, и это действительно была бы экономическая теория. Просто они не смогли это сделать, и поэтому не получилось у них фактически экономическая теория. Что же касается Маркса, у него не было задачи описать, как работает экономика и что это такое. У него была задача, значит, доказать эксплуатацию человека человеком. Поэтому все, что он писал, преследовало только эту цель. И самое смешное, что Маркс, кстати, по моему мнению, был ближе всего к австрийской экономической школе, то есть к реальному объяснению экономики. Проблема в том, когда он начинал рассуждать, и вроде бы вот-вот он движется, ну, по любому из вопросов, которые он рассматривал, в правильном направлении, потом стоп, вот поэтому человек эксплуатирует человека. И дальше не двигается. Почему? Потому что если бы дальше логически начал также правильно рассуждать, он бы не доказал, что есть эксплуатация человека человеком, а это ему не подходит, поэтому он останавливался на полпути и делал из правильных наблюдений неправильные выводы, нелогические. И, соответственно, у него не получилась экономическая теория. И напоследок скажу, что необходимо понимать, я об этом всегда говорю, что экономическая теория может быть только одна, не может быть 2, 3 или нескольких экономических теорий. Значит, такое заявление, что, ну, вот есть экономика, и разные экономические теории, значит, имеют разный взгляд на экономику, описывают по-разному, и все они там, в своем роде там правы, нужно найти там какой-то там компромисс. Нет. Потому что экономическая теория – это описание закономерности реальной жизни. А закономерности там могут быть только одни. То есть не может быть такое, что если тебе, значит, ты хочешь подняться на холм, то тебе нужно идти вверх по холму. То есть не может быть такого, что одна теория говорит, что тебе нужно идти вверх, другая говорит, что нужно стоять на месте, вторая говорит, что назад нужно идти, вниз по холму, чтобы подняться наверх. Не может быть, что в этом случае они все правы. То есть какая-то одна из них права, которая правильно закономерность указывает. Поэтому в этом смысле, так как жизнь одна, в ней человеческая, я имею в виду, ну, человечество, и природа человека одна, поэтому там единственные закономерности какие-то должны быть. Они не могут быть разные. И та экономическая теория или та наука, которая правильно описывает эти закономерности, она является экономической теорией. Вы можете говорить, что экономическая теория австрийской экономической школы, например, неверна. Вы можете говорить, что что-то неверно. Ну, в любом случае, вы вынуждены будете сказать, что только одна, например, только марксизм верен. Вот он правильно все описывает, остальные неправильно. Или только кейнсианство – это правильная экономическая теория, а остальные все неверны. Вы не можете сказать, что и кейнсианство по-своему верно, и марксизм по-своему прав, и, значит, меркантилисты по-своему правы. Такого не может быть. Поэтому нужно выбрать одну экономическую теорию,
С моей точки зрения, так уже жизнь распорядилась, что это экономическая теория австрийской экономической школы. И если кто не согласен, вот тут я уже могу как раз и поспорить, подискутировать и обменяться аргументами и контраргументами. Пишут нам в чате, в шутку, конечно, но возможно ли зарегистрировать религию или секту, чтобы в рамках данной организации освободиться от уплаты налогов? Можно. Больше того, вы можете зарегистрировать религиозную организацию и не платить за газ и за свет. И еще беспошлино возить предметы культа. А какие у вас предметы культа? Будет это водка или еще что-нибудь более полезное? Это уже вопрос второй. Так что можете... Формально, да, я соглашусь, это можно. Ну, то есть, как гипотетически это можно сделать. Вопрос, какую вы будете религию создавать. Потому что, вот, Дмитрий, вы правильно сказали, есть определенные критерии, потому что вы не можете создать, значит, компанию по производству там газировки, да, и сказать, что это у меня там религия, и поэтому освободите. Нет, есть государство определило определенные критерии, по которым оно определяет, что религия это или нет. То есть можно, достойно они, чтобы освободить их от налогов и прочего, или нет. Так вот, если вы создадите действительно религию, там, неважно, насколько смешную, и выполните эти нормы, да, вполне возможно, государство скажет, да, это религия, все, вперед с песней. Но если вы зарегистрируете в качестве религии австрийскую экономическую школу, там, либертарианство, значит, либертарианскую религию, государство не согласится, что это религия, потому что вы будете проповедовать отмену государства, что оно не нужно, что оно ухудшает жизнь людей. И, то есть, естественно, аргументы государства в отказе вас регистрации будут не такие, конечно, они найдут там какие-то формальные запятые, закорючки там и так далее. Значит, у вас не то количество этих, как это, что там у этих, у религии, приходов там по областям, наверное, какое-то количество нужно, там количество там, значит, верующих, не то количество или не в тех городах, то есть они найдут причины, конечно, не разрешат вас освободить от налогов. Ну и потом смотрите, даже если разрешат, то получается, что ваша религия будет расширяться. Значит, кроме того, что это неуплата налогов, значит, это там какой-то значит, продвижение по, значит, чиновничьей лестнице в рамках этой религии и так далее. А тут еще и философия либертарианства, экономическая теория. То есть все будут примыкать. То есть, ну, когда-то достигнет существенного размера эта религиозная секта. Ну, вот, может в ней быть 30 миллионов украинцев. Ну, наверное, нет, потому что с чего же государство будет тогда кормиться? Поэтому даже если это удастся, и государство видит, что это значит, количество приверженцев, да, или верующих этой религии будет расширяться, на каком-то этапе это все равно будет остановлено. Потому что, повторю, другие религии, ну, молятся и молятся, они же не мешают государству собирать с других налоги. Причем даже если член этой религии, как это, не член все-таки, верующий, или как это сказать, правильно, вот он тут приходит и молится, но тут у него где-то предприятие, там он все равно платит налоги. Вот, а тут же идея такая, чтобы это все в религию внести, все эти предприятия, и там сотрудники тоже верующие, там у них, они производят предметы культа, там, да, там бутылки Кока-Колы, там, не знаю, там утюги и так далее, это предметы нашего культа. Поэтому эта религия как раз будет подрывать, как это называют, базу налогообложения государства, это, конечно, никто не допустит. Поэтому, ну, смеха ради или такой эксперимент в любом случае я не против, если кто-то будет проводить. И вот Дмитрий, насколько я понимаю, как раз пытается это сделать. Поэтому даже если на какое-то время какое-то количество, значит, членов, как же это называется, члены религии, Приверженцы культа. Как? Приверженцы культа. Нет, с культом-то понятно, приверженцы религии, да, а будет какое-то количество, и какое-то количество времени они там поживут без налогов, ну, это уже плюс. Ну, когда-то это остановится, скажет, нет, все-таки платите. Ну, как с ФОПами, да, то нет никакой отчетности, потом все-таки давайте небольшую отчетность, то налоги такие, нет, давайте чуть больше, ну, то есть все равно это потом будет всего добавляться. Ну, какое-то время приверженцы этой религии поживут спокойно, поживем спокойно, без налогов и регулирования, и это уже тоже плюс.
А там Ну, уже потом уже наши последователи пусть там создают новую религию, там, значит, версия 2, версия 3, ну, новая религия, поэтому снова зарегистрируются, снова поживут нормально. Поэтому почему нет? Ну, просто я уверен, что касается регистрации, тут будет очень большие проблемы уже на этом этапе. Ну, а потом, собственно, а как же религия Анкапа будет пойти государство регистрироваться? Тоже такой вопрос. да, ну тут в удаленном комментарии предлагали молиться на рост биткоина. Ну, я бы, например, не молился на рост биткоина, а на прогнозируемость волатильности. Представляете, там выходит священник и говорит, продавайте, все побежали продавать, там покупайте, все побежали покупать. Всем было бы хорошо. Ну ладно, на этом час мы проговорили, даже час 12, поэтому, наверное, будем завязывать. Всем спасибо, кто с нами был, кто нам задавал вопросы, на чьи вопросы не ответили. Ответим в следующий раз. А перепалка в чате, это уже общайтесь сами в комментариях и в чате, там разбирайтесь уже без нас. Если это вырастет в нормальный вопрос, сформулированный, тогда ответим. Все, всем спасибо и до встречи с Михаилом через 2 недели, а с Владимиром Золотаревым завтра утром в 11 утра традиционно приходите. Кто не подписался, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, покупайте мемкоин. Вот мы сейчас договоримся с Михаилом, что будем за наш мемкоин продавать книжки тем, кто живет за границей. Электронные версии, когда они будут. Вот будет, как раз будет повод купить мемкоин и покупать книжки за него. Ну, когда будут электронные версии, конечно. Все, потому что, кстати, много есть запросов из тех, кто живет за границей. Там в Казахстане, в Беларуси, в России хотели бы читать книги, правда, еще и на русском языке, а не на украинском, в электронном виде, который издает издательство. Ну, так вот видите, как сейчас нас просят сделать в электронном виде. Мы поднапряжемся, сделаем в электронном виде. Они скажут, да, надо же на русском языке, а тут на украинском. Мимо что, зря работали, получается. Но все равно не зря будут, придется переводить потом на русский. Вот так вот и будем бежать. С другой стороны, наша задача просвещения, чем больше людей смогут прочитать, тем лучше. Ничего не бывает напрасным. Тем более нам в чате пишут, что тут 2 человека, которые... Второй человек тоже сказал, что я тоже стал анкапом благодаря нашим видео. Так что уже 2. Что есть большая победа советского спорта. В 2 раза перевыполнили план. Да. 2 раза план перевыполнен. Все, всем спасибо, на этом прощаемся. И еще раз до встречи с Михаилом через 2 недели, с Владимиром Золотаревым завтра утром. Так что всем пока. До свидания. До свидания.